Всем моим читателям привет! Сегодня я прочитаю вам стихотворение, которое вызывает очень много противоречий, но хочу сказать, я не настаиваю, чтобы все думали так же, как я. Я всего лишь хочу, чтобы каждый человек начинал искать ошибки в самом себе, а потом уже винил кого-то другого. Именно об этом с иронией я написала стихотворение, которое называется «Давайте все на Путина валить». Конечно, это Путин виноват, что памятники воинам крушат, и что у нас продажный суд и власть, что дня повестка в Раде, где украсть. Конечно, это Путин виноват, что в День Победы есть у них парад, и что Олимпиада высший класс, и что у нас премьер сидел за газ. Конечно, это Путин виноват, что наш Майдан похожим стал на ад от снайперских винтовок и смертей. Но, может, хватит злом травить людей? Не Путин президента выбирал и лидеров продажных назначал. Не он за пару дней профукал Крым, а на себя-то в зеркало глядим. А были бы добрее, может быть, старались бы не только развалить, а что-нибудь построить и создать. Свои ошибки нужно признавать. Мы сами не смогли внутри страны спасти себя от собственной войны. Когда и в семьях крики до утра, кому в какой союз вступать пора. Мы сами разучились в мире жить и искренне, без выгоды дружить. Но только вряд ли Путин виноват, что вместо головы бывает зад. Не прав и он, и многие из нас. Но мир в сердцах важнее всего сейчас. А чтобы о себе не говорить, давайте все на Путина валить.